Приехал подписчик на Honda Freed. Итак, что беспокоит клиента, это вот этот звук. Когда машину раскачиваешь, вот такой звук. Я уже устал качать. Причина была вот в этих стойках. Так что они под замену. Принято решение полностью купить вот эти стойки. Втулки уже купили. Стойки две эти купим. И будем тогда уже полностью менять.